Просто все идет само собой. Ну разве я глупо спорить со своей судьбой? Ну разве я просто все идет само собой? Ну разве я... Ну разве я такой уж? Поймите, есть закон природы. Всему живому он знаком, что сильнейший выживает. Давно проверенный закон. И побеждает тот, кто пускает в ход зубы, когти или яд. А того, кто слишком нежен, неподвижен, безмятежен, того не спросив, как дела съедят. Ну вот я и говорю. Ну разве я просто все идет само собой? Ну разве я глупо спорить со своей судьбой? Ну разве я просто все идет само собой? Ну разве я... Ну разве я такой же? Есть и в бизнесе законы. Один из них затерт до дыр, что у кого большие деньги, тот вертеться заставляет мир. Я и укрупняю капитал, что и так уже немало, и заводы возвожу стеной. Эй, вы там всей гурьбой, займитесь собой, а я буду занят мной. А ну тряхнем старину. А ну-ка все вместе с Магадым смог! Шлепа по шлеп! Пусть жалуется кто-то, но никто и никогда не скажет стоп. Ладно, ну разве я такой, что... Ну разве я занимаюсь экономикой? Ну разве я... А вот я щеночка погладил рукой. Ну разве я... На благотворительность процесс другой. Ну разве я... Ну разве я такой уж... Все со мной! Покупатель покупает! Капитал все прибывает! И пиарочки втирает! И адвокат все отрицает! Деревья гибнут, кто считает? А в целом очень впечатляет! Ну разве я такой уж...